Приветствуем вас на нашем канале интернет-магазина Печки СУ. Наш выпуск посвящен обзору печи камина одного из лучших польских производителей фирмы Кратки, модели Казак А9. Основным материалом для изготовления печи служит чугун толщиной 8 мм. Это термостойкий материал, который в отличие от стали практически не расширяется при нагреве и обеспечивает высокую теплоотдачу и мягкое тепло. Дополнительной гарантией к долгой службе печи станет ее использование в различных температурных режимах. Длительная работа печи на минимальной или максимальной мощности может привести к ее поломке. В печи реализована двойная подача воздуха в камеру сгорания, независимая друг от друга, а также установлен увеличивающий путь дымовых газов дефлектор. Благодаря такому устройству более эффективно сгорает топливо и повышается коэффициент полезного действия печи. Такая технология препятствует быстрому засорению топки и дымохода, снижает количество вредных выбросов в атмосферу. Вес печи 160 кг. Дверца камина – прямое стекло, которое в паре с боковыми стеклами на корпусе печи дает эффект панорамы. Благодаря этому вы сможете насладиться красотой горящего пламени, а также будет удобно проследить степень прогорания дров. Стекло с легкостью выдерживает температуру до 800 градусов. В качестве топлива предусмотрены дрова. Их максимальная длина может достигать до 700 мм. По многочисленным отзывам наших клиентов, печь начинает отдавать тепло уже через час после растопки. Рассмотрим основные элементы печи. Дверца печи декорирована стеклом и идеально посажена за счет термостойкого шнура, обеспечивающего герметизацию. На лицевой части есть несколько регуляторов. Нижний регулятор обеспечивает подачу кислорода в зону горения, а верхний регулятор отвечает за систему «чистое стекло». Ручка съемная, ее можно снимать во время работы печи в избежании нагрева. В топочной части мы видим зубцы-отбойники, которые не позволяют дровам выпасть. Колосниковая зона состоит из двух частей, для того, чтобы уменьшить тепловую нагрузку на дно печи. Для удобства монтажа в верхней и задней частях печи находятся отверстия для дымохода диаметром 150 мм. Более подробно ознакомиться с данной моделью вы можете в выставочном зале по адресу город Подольск, Нефтебазовский проезд, дом 4, или приобрести в нашем интернет-магазине.